По легенде учения, вода в реке Сужа поднялась на полметра выше опасного уровня. В зону подтопления попало 520 домов. Повреждены 5 линий электропередач и 2 километра газопровода. Комиссия по ликвидации ЧС собирает экстренное заседание. Сейчас важно подключить все службы и действовать оперативно. В зону подтопления попали у нас 7 улиц. Это улица Советская, Горького, Купальная, Заводская, Крестьянская, Суворова и Льва Толстого. От слаженных действий зависит жизнь людей в зону подтопления. Решено отправить службы для оценки сложившейся ситуации. Необходимо оповестить население и поддерживать в постоянной готовности средства связи к приему и передаче информации, провести мониторинг канализационных и ливневых сооружений, а также привлечь необходимую технику для откачки воды. Тем временем силы и средства для ликвидации подтопления готовы. На страже 16 единиц специализированной техники со всем необходимым оборудованием, среди которых пожарно-спасательные машины, аварийная служба, автобусы для эвакуации людей из зоны подтопления, тяжелая техника, трактор, бульдозер, экскаватор, а также дежурные кареты скорой помощи и реанимация. Сейчас каждое профильное ведомство должно обеспечить выполнение задач в соответствии с протоколом. Это расчистка русла рек, подмостовых территорий, дорожных артерий, службы ЖКХ, это по линии «Газпрома» и «Ингушэнерго», это приостановить подачу электроэнергии и газа в районы подтопления. Командно-штабные учения проходят в несколько этапов. В регионе проверяют готовность каждого муниципалитета к возникновению паводкоопасных ситуаций. В Суже это уже вторая проверка в этом году сил подразделения. По словам организаторов, все идет строго по плану. Ежегодно проводим учения по паводкам, по ликвидации чрезвычайных ситуаций, связанных с паводками. Так что у нас опыт есть. Далее ежегодно проводятся у нас и мероприятия по очистке русел рек, подмостовых пространств. Проводим мониторинг ежегодно, опять же. У нас работает межведомственная комиссия, которая занимается этими вопросами. В принципе, учения проходят неплохо. По сценарию мост по улице Сайнароева в Суже был забит мусором и камнями, поэтому образовали заторы и подтопление улиц. Силами подразделения проведены работы по очистке русла реки. Уровень воды чаще всего поднимается из-за обильных осадков. Паводкоопасным периодом обычно считают начало мая и конец июня. Да, у нас есть тяжелая техника, специально которая задействуется у нас при возникновении таких чрезвычайных ситуаций. Крупногабаритная техника, большие экскаваторы и грузовые автомобили. Кроме того, у нас есть договоренность, у нас на территории находится карьерное управление по добыче балласта. С ними у нас есть договоренность. В случае чрезвычайных ситуаций, такие ситуации у нас возникали в прошлые годы, реагируем у нас достаточно быстро. Следующий пункт учения – обеспечение жителей комфортными условиями временного пребывания. По плану командных учений подразделений жители, проживающих вблизи паводкоопасных территорий, эвакуировали места временного размещения. Сегодня в Суже работают 3 таких пункта. Это 2 общеобразовательные школы и 1 дом культуры. В первой школе Сужи все готово, чтобы принять эвакуированных жителей. Здесь открыто несколько пунктов размещения. Граждан обеспечат также горячим питанием. Все работники, которые здесь должны быть, они расписаны. И здесь помещение как положено. Группа размещения населения, комендант, начальник ПВР здесь находится в этом помещении. Ну и дальше остальное все. Пункт питания, пункт размещения и медицинская служба. Да, все есть. Главная цель командно-штабных учений на практике проверить работу ответственных служб, оперативность реагирования и качество выполнения поставленных задач. Паводки всегда непредсказуемые. Уровень реки может подняться до критической отметки 340 сантиметров. Важно всегда быть готовыми к капризам погоды. Рина Цычоева, Хамзат Халухоев. Новости 24.